Жители освобожденных населенных пунктов Курской области продолжают свидетельствовать об ужасах оккупации, которая длилась с августа 2024 года. В селе казачьи локни люди под угрозой смерти были вынуждены хоронить и отпивать прямо в огородах своих родственников и соседей, которые были расстреляны и убиты. Нет. Украинские, так сказать, главари, они не чувствуют. А им кажется, что вот реально они как вот, знаете, вышедшие из-под контроля, как бы, да, хулиганствующий подросток. В какой-то момент а у него, как бы, еще, сказать, какая-то сила есть, а мозгов-то нету. Уже бьют целенаправленно по на объектам культурного наследия и по на духовным центрам. Вот совсем недавно Мне военные докладывали, несколько десятків снарядів положили в одну церкві к послі того, як были бежать из населеного пункту. Кривавий фюрер продовжує плести ахінею про неіснуючі злочини збройних сил України на Курщині. Ба більше в перерві між ось цими своїми прес-конференціями, на яких він до речі також заявляє, що Російська Федерація готова до тимчасового припинення вогню. Путін віддає злочинні накази. І знову в українському небі понад сотню ударних дронів Російської Федерації. А ще Росія не збирається повністю припиняти війну, навіть якщо пропагандисти Путіна час від часу і змінюють риторику. Сам же бункерний ось заявив, що ніякої ротації на болотах не буде. Тобто, я так розумію, він натякає, що у росіян таке майбутнє безпросвітне вмирати на фронті. Тема ротації тех военнослужащих, которые ушли на фронт раньше всех. Это самая частая тема, самая болезненная тема. И мы уже все слова истратили, которые у нас были на душе, чтобы успокоить матерей, ближайших родственников, жен и так далее. Потому что три года без детей, без жен, даже с отпусками, это тяжело. Но исходить будем из реалий, которые складываются на... Линии боевого соприкосновения. Я, Многие конечно эти... же, понимаю, я сам военнослужащий, я все понимаю. Но тем не менее, вы спросили, я ответил. Я, я знаю. Многие из них стали реально профессиональными военными профессиональными. И уже их никто не называет какими-то мобиками, и так далее. Они полноценные боевые единицы. И они работают как профессионалы. Рядом зі своїми бойовими товаришами із э, професіональних військових коллективов тільки от чомусь ця сильна і потужна армія вже третій рік не може досягнути цілей так званої СВО. І це вже настільки очевидно всім, що навіть зет блогер Максим Калашніков тепер не приховує правду і розповідає, що замість демонстрації сили та військової могутності Росія лише показала всьому світу, що її армія три роки не може захопити часів яр. Як вам ми показали дуже опасну слабкість і научно технічну воєнно технічну відсталость. і ви думаєте, американці? А какие-то американцы, китайцы, там, турки этого не видят, очень хорошо видят, очень хорошо понимают. И грозь цена, как мне написал мой друг с фронта, всяким, так сказать, придворным аналитиком, который пытается оправдать, вот, вот собственно говоря, эту отсталость, ребята. Далі більше, бо щось мені здається, що російські воєнкори, наче зговорилися проти бункерного, і ось цікавими деталями поділився і блогер Юрій Євич. Він зізнався, що армія Росії, не зважаючи на колосальні витрати на війну, продовжує технічно відставати від армії України. У противника реп змірімо мощніше, ніж у нас. і Ми з цим сталкиваємося постійно. Причому вже три роки йде війна, наше відставання. В этой сфере только нарастает. Наши сделали управляемые по оптоволокну дроны. Давно, много месяцев как. В итоге наладить массовую поставку войска и обучение людей по ним до сих пор не удалось. И они массово к нам не поступили. А... Делали выводы, заказали в Китае огромное количество оптоволокна и теперь массово себе делают. То есть еще и в этой сфере начнем оставать. От бачите, наскільки корумпованою, гнилою та неефективною виявилася вся ця путінська вертикаль, навіть маючи колосальні гроші, вони не можуть досягти рівня України. Тому все, что им оставляется, — это брехать, правду и выдавать бажане за дійсне. Украинские, так сказать, главари они не чувствуют, а им кажется, что вот реально они как вот, знаете, вышедшие из-под контроля, как бы да, хулиганствующий подросток. В какой-то момент а у него как бы еще, какая-то сила есть, а мозгов-то нету. И вот ему кажется, что он, так сказать, такой беспредельный, как бы да, и значит, ему все должны и так далее, и так далее. А рано или поздно это надоедает, вот, и он сталкивается с проблемами. Вот, я думаю. Потому что и Зеленский все больше и больше будет надоедать. Вот в Америке, например, он уже всем надоел. Ну, вот реально надоел. Бо пока российские вояки мародерят на своих же землях, кремлевский диктатор продолжает пробывать дно историями про ЗСУ. После того, как мы держим наши войска, ребята наши выбивают противника из населенных пунктов, уходя и уходя, они разрушают объекты и промышленности, и энергетики, и, и культуры. На, но и даже когда уже выходят, уже бьют целенаправленно по на объектам культурного наследия и по на духовным центрам. Вот совсем недавно мне военные докладывали, несколько десятков снарядов положили в одну из церквей. После того, как вынуждены были бежать из населенного пункта. Но всі ці злодеяния, безусловно фиксируются Следственным комитетом, Генеральной прокуратуры, прокуратуры і все, що можна буде зробити для того, щоб порадити преступників будемо А Некоторые вже оказываются в наших руках і при суду. Схоже Путін нато довго слухав перед цим Захарову, яка теж знаєте, полюбляє такою маячнею промивати всі мізки. Ну або навпаки, машка Алкашка вправно відпрацьовує ме. Боевики, которыми руководят на банковой не прекращают террор против мирного населения и гражданской инфраструктуры нашей страны. Жители освобожденных населенных пунктов Курской области продолжают свидетельствовать об ужасах и оккупации, которая длилась с августа 2024 года. В селе Казачье локни люди под угрозой смерти были вынуждены хоронить и отпивать прямо в огородах своих родственников и соседей, которые были расстреляны и убиты. Киевский режим последовательно предпринимает шаги, чтобы стереть идентичность русских людей, заставить их забыть свой язык, культуру, историю, религию. Слухайте, а то они все там, как видите, одни ее палаты пациенты. Про своих, значит, не пары из а от про наших воинов, что дня порція порция маячни. Это выкормленные нацисты для очередной попытки поставить под российские нацистские знамена Всю Європу для війни проти Російської Федерації тим часом втома окупантів, виснаження та деморалізація зараз дійсно дуже помітні на фронті. Хоча, звісно, противник намагається просуватися, але зазнає втрат і відходить. Поки Путін, до речі, не виходячи зі свого кабінету, розповідає про успіхи своєї армії. Тим часом його вояки що, що відбувається, там. як так по гонять, в Кому-то операцию надо делать, кому-то что, на костылях просто гонят штурма, гонят на позиции. Вообще непонятно. Такое чувство, что просто уничтожают их. Вот. Вообще не понимаю, к чему это все делается. Как бы в натуре может создаются какие-то точнее пертные полки самоубийц. Вот. Жаль, что у нас так все происходит. Конечно, наши армии, что командиры так поступают со своими пацанами с лишним составом. Ну, в принципе, и все. С 27 октября я до сих пор никак не могу получить ни заранения, ни заработная плата. То есть заработной платы вообще абсолютно нету. Обращались во все возможные прокуратуры, писали в Министерство обороны, писали губернатору города Омска Виталию Хаценко. То есть помощи никакой, вообще абсолютно никакой. И, и по сей день меня до сих пор нет в списке личного состава войсковой части 29656. Полк 1232, татарский. Все командование просто то ли игнорирует, то ли они не хотят никак шевелиться, то есть не хотят работать. До сих пор мне никак не могут оказать медицинскую помощь. То есть мне требуется операция на позвоночнике. Точно так же мне не провели ВВК по ранению. Я не могу абсолютно никаких выплат получить. Ни САГАЗ, ни по ранению, ни зарплаты, ничего нету. То есть справку о тяжести ранений тоже никак не делают. В госпиталь меня не отправляют. Я просто тупо лежу здесь в блиндаже, дожидаясь, когда у меня полностью ноги откажут, чтобы их потом ампутировать. Але давайте відверто. Не вже в Кремлі чи у теплих московських студіях комусь є діло до цих та й загалом усіх російських вояк? Питання риторичне. Хоча впевнена відповідь, ви знаєте, це не мешает нам жити розвиватися. Это нас должно наставити на только на то, чтобы количество людей, которые нас понимают і хотят з нами жити в мірі, в дружбі увеличивалось. Бо у пропагандистів тим часом на порядку денному зовсім не проблеми у їхньому війську, а ситуація на міжнародній політичній арені. Ось у Міхеєва знову рве дах через європейців. Вот другое дело, Европа. Европа это опять же, вот я не раз об этом говорил, мы все говорим: Европа-Европа. Да, нет никакой такой единой Европы. Это не государство, у которого есть какая-то жесткая там, иерархия, у которой есть конкретная глава и прочее-прочее. Евробюрократия много говорит, но на самом деле ее возможности и полномочия серьезно ограничены. Вот. Е у нее требовать можно все, что угодно, и она даже будет говорить, что она за. Вот. Но она сама по себе вот, да, решить все за все европейские страны, не может. Она может пролоббировать то или иное решение. Решение. Она может поддерживать или не поддерживать то, то или иное движение, но она не может просто взять и решить. А волк депутата депутата Гурулева загоре такая каша в голове, что ось это выплевывает. США сначала ударят по рукам Европы, и тогда Зеленский, оставшись один, как-то начнет исполнять уже то, что они будут указывать. Я думаю, они подадут проблеме комплексно. Они с Европой разберутся и Зеленский. Одномоментно. Одном просто это, это уже как бы дозревает, это явно видно. Зеленский прекрасно понимает, что ну, на него уже все, мягко скажем, плюнули и списали в остаток. Его даже переговорами не подпускают, посмотрите, внимательно. Это что же не просто так. Поэтому сегодня он просто спасает свою шкуру. Я надо будет спасаться дальше во Франции, в Британии, я не знаю. У Петров Баширов у нас тоже что? Не древние елки-палки. Поэтому я думаю, что Імнуто ж кому кому лоб зеленка намазіса Бог хвилє за все, то що творил. Втім, у словесній діареї Гурульова, навіть коли він з'являється в ефірі з похмілля, таке можна помітити важливу деталь. Усі ці розмови західних аналітиків про те, що Росія насправді прагне затягувати перемовний процес, який зараз відбувається, не безпідставні. Здесь просто не події. трапіть сабиті політики большої різки відсуває. Конечно, неприятно, когда мы эти условия, которые о которых договорились, мы выполняем. Но это вообще э, отличительная черта нашего президента. Кто то не заметил? Он отвечает за каждое свое слово. Если он говорит, не делает. Это правда. Так было всегда. И это даже не только мы признаем, это признают и все иностранцы. Что если Путин сказал да, значит будет да. Если сказал нет, значит будет нет. Поэтому давайте просто подождем время. Здесь не надо торопиться быть. А вот вам и еще одно искривое этому подтверждение. Потому рупоры Путина просто так, подобные заявления не делают. Тож что, Не оставим без нашего постоянного внимания решение задачи деноцификации того государства, которое остается под контролем киевского режима, законодательно и физически истребляющего, истребляющего русский язык, культуру, СМИ, каноническое православие в прямое грубейшее нарушение статьи 1 Устава ООН и международных обязательств Украины при полном попустительстве и пособничестве со стороны государств Европы, которые на всех углах, кроме украинского, как я уже сказал, кричат о своей приверженности соблюдению прав человека и прав меньшинств. Но Украина это другое. Это выкормленные нацисты для А чорідної попитки поставить під російські нацистські знамена всю європу для війни проти Російської Федерації, і усе це знову ж таки свідчить лише про одне: вони не хочуть зупинятися, вони не прагнуть припинення війни чи миру. Тож, поки їх примусять, це якщо звісно адміністрації Трампа це вдасться, нам своє робити. Тож, щоб там не вилітало з брехливих московських студій, і щоб не відбувалося на політичній міжнародній арені. Давайте й далі підтримувати наші сили оборони. Бо Україна була, є і буде. А хто знову постукає з на болотах, розкажу у наступному випуску. Тож тисніть на дзвіночок, це щоб не пропустити наступний випуск. Ну і залишайте свої лайки та коментарі під цим. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.